Итак, часть 2. Вы решили погасить огонь. Это очень легко и просто. Вы или не снимая стекла, или снимая, берете ту же самую скобочку и закрываете крышку. Огонь погас. Все, можно идти гулять. Еще раз, вот эта корзиночка. На всякий случай там есть тряпочки, воронка, биотопливо и зажигалка. Зажигалка также пригодится, если вы захотите зажечь свечки на подоконнике. Все, приятного вам времени!